Местные жители Донбасса сегодня во всем винят Киев. Хотя все это время в Киеве правил человек, который, по идее, и должен был представлять интересы Востока – Виктор Янукович. А Донбасс, засучив рукава, грабили его люди, которые и довели регион до такого состояния. Теперь эти люди прячутся в том же Киеве, а местные оставлены сами с собой и вынуждены, чтобы выжить, привыкать к ценностям и правилам криминалитета и так называемого русского мира. Сегодняшние сепаратисты когда-то уже правили Донбассом в начале 90-х. Власти и силовики были марионетками в руках криминальных авторитетов. Криминальный смерч, который пронесся по Донецкой области, не знала ни одна область Украины. Это ему не посижу. Пропадали люди десятка. Заказные убийства и перестрелки средь белого дня были привычным явлением. Брали все тогда. И поселок на поселок, да, здесь? О! Отжирные, стреляли. Да вы все. шо, прям реально? Это да? война была, вот там редут за речку. Да, да. Берлок на Красный городок, все, и огня, редут, и все. А Отдох, то кровлялась реками. Громкие заказные убийства случались очень часто. В криминальных войнах Донбасса гибли бизнесмены, правоохранители, криминальные авторитеты, директора заводов, политики. В результате этой кровавой войны за власть главным бизнесменом региона стал Ренат Ахметов, а главным политиком края Виктор Янукович. Власти криминал на Донбассе всегда работали в спайке. Президент Леонид Кучма боялся бандитизма на Донбассе. Ему нужна была хотя бы видимая стабильность в регионе. Поэтому в 1997 году на пост губернатора Донецкой области назначен человек из самого мощного криминального клана Донбасса. После победы Ющенко в 2004 на Донбассе начались сепаратистские качели. Идеологом отделения Донбасса от Украины тогда стал известный ныне политик Борис Колесников. Он и группа донецких депутатов еще тогда призывали к референдуму. Хотели отделения Донбасса. Но тогда Россия не была заинтересована в разделении Украины. И проект «Новороссия» захлебнулся, так и не начавшись. Но именно тогда, в 2005-м, в Донецке была создана общественная организация «Донецкая республика», которая уже тогда продвигала идею автономии Донбасса. Которая впервые оторвана от Киева. Создатель этой сепаратистской организации Андрей Пургин, который сегодня входит в правительство самопровозглашенный ДНР. Украина это помойка. Они получали зарплаты, они сосали реально ресурсы э, коммунального имущества. Они были депутатами местных советов, участвовали в распределении ресурсов общества. Все эти ходы. Но СБУ почему-то на это не реагировало. Все эти годы им никто особо не мешал. А во время президентства Бати сепаратистские организации Донбасса расцвели с новой силой. Военизированные лагеря проходили на территории области, фактически рядом с Донецком, начиная с 2009 года. У них были автоматы Калашникова. Там проходили полностью закалку и воспитание. Эти, э, те, кто сейчас является звеном ДНР. Дети вместе с коктейлем Молотова под влагом ДНР учились поджигать административные здания. Они готовились и ждали своего часа. Сегодня Донбасс под ними. С восточной Украины изгоняется все украинское. Они порождают ненависть местных к той стране, где они прожили всю жизнь. школы и университеты массово завозятся российские учебники. Они заигрываются в государственность. У них свои министерства, своя армия, своя полиция. С кремлевским благословением они организовывают игрушечные выборы, цель которых – получить право легально убивать и грабить. Уголовники 90-х вцепились в идеи русского мира. Это их шанс подняться из самого дна на вершину. Посмотрите на то правительство, так называемое ДНР. Там, если был, если в лучшем случае он был в 90-е годы мафиози, это, это просто эталон духовности будет. А в реальности это человек, который там с социального дна поднялся.